Просто так. Она автоматом включилась, значит, здесь темно. Масенька храпит. Так вот у нас спит кто-то тут. И за стенкой. Прям совсем за стенкой. Так, поворачивайся. Опа-на! Да, тетя. Хрюшеньку разбудили. Ты проснулась, нет? Попушка. Ну ладно, отдыхай. Вот так вот. Прямо рядом с мамой спит. На тумбочке, да? На тумбочке у кого-то лежит книга, лампа, косметика, а у меня вот что. Самое необходимое.